Я покакала. Цвет какие точь в цвет твоих волос. Кстати, твой цвет это пепельный каштан. Знай. То есть ты насрала пепельным каштаном? Мне кажется, у тебя что-то, блядь, с пищеварением. Но на самом деле у меня уже далеко не пепельный. Вы же понимали, у меня столько седых волос, блядь. Если присматриваться, вот особенно вот здесь по бокам, я вот так делаю, и там, блядь, столько их нахуй. Это пиздец. Это пиздец. Реально. Я посидел за эти две недели, наверное, блядь, как никогда, нахуй. Реально. У меня на бровях седые волосы начинают появляться, на бороде, блядь. Это пиздец, ребята, я скоро блондином стану. Реально. Мне кажется, до 30 марта я стану полностью седым. И резко просто, блядь, превращусь в изюм ебаный. Я 30 марта стрим подрублю на свой день рождения. Такой, здравствуйте, дорогие друзья. Это я. Я не знаю, что со мной. Я ебал капут, я не знаю почему. Я не знаю почему.